Всем привет! Сегодня я вам хочу сказать по поводу информации про следующее видео. Следующее видео, оно выйдет большого вересня. Примерно сегодня 26. Примерно через... Через 6 дней, вот, да, через 6 дней выйдет новое видео. Я просто так посчитал, видите. И это видео будет похоже на обзор на мини-кубятка. Еще в том видео будет Вадим, Кристина и Дима. И еще, может, даже какой-то новый участник выйдет. Вы, ну, может, надеюсь, вы хотите новых участников. Но, надеюсь, вы же против, если я нового участника возьму. И, кстати, те участники, это будет Оля. Помните это видео, там, типа, святиков в тюрьму задержу? Там, может, там такие чисто аудио, я вам расскажу. Там просто, типа, такие, я кажу, тут Святика в тюрьму взяла нет, а потом такие типа, -а -а -а. ну короче упали. А в конце там такая чисто голос Оли, такая типа, а можно посмотреть, можно посмотреть. Да, вот, э, да, я вам так заспойлерив чисто голос Оли. Если шоу она выйдет опять, ну вот это вот прошел версня. И еще я вам кое-что хочу сказать по поводу The Backrooms Redacted. видите, The Backrooms Redacted может будет зимой. К сожалению, но цены точно вы и так це все знаете. И, кстати, 16 березня выйдет тоже долгожданное видео, и оно будет примерно тоже, э, як как помните, на теж 16 березня, там мы, типа, такие обзоры на шоколадку Мистера Биста. И да, это, кстати, реально не кликбейт. Я вам реально показал настоящую шоколадку Мистера Биста, и я не вру. Мы наклали какую-то там просто этикетку на тут вот, обычную, например, там шоколадку. Я вам серьезно говорю, что там реально есть шоколадка. И мы, кстати, надеялись, что там было дофига лайков. Влада, Ладно. Ну, видите. И The Backups Redacted. Примерно следующее видео по The Backups Redacted Будет примерно... Давайте я вам хотя бы название заспойлерю. Грайм The Backups Redacted друга частина. Помните, там, где я снимал первую часть? До друга частина выйдет зимой, к сожалению. И еще Explorer Тримкор Core часть э, друга частина. Вода, боже, выйти уже аж на следующем Просто пустить, конечно же, это даже чуточку будет и кринжово выглядать. Но, может так, потому что у меня не получается даже нормально снять другую частину. Я просто-напросто забываю пустить, но ну, и да ладно. Ладно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.